Добрый день, уважаемые автолюбители! Сегодня мы рассмотрим случай, когда на автомобиле Infiniti FX 35, 37 или 50, начиная с 2008 года выпуска, последний кузов, обращаются клиенты с жалобой на стук в рулевой рейке. Сегодня наглядно посмотрим, постараемся отдефектовать, из-за чего это происходит, ну и, соответственно, заменить деталь и протестировать автомобиль. В результате осмотра ходовой части автомобиля и рулевой рейки мы обнаружили люфт в рулевой рейке с правой стороны. Сейчас мы приступим к частичной разборке рулевой рейки, так как есть подозрение на то, что люфт возникает в связи износа втулки рулевой рейки. Итак, мы сняли колесо и видим то, что для того, чтобы добраться до втулки рулевой рейки, которая расположена справа, необходимо открутить рулевой наконечник, снять пыльник рулевой тяги, открутить тягу, и уже тогда мы получим доступ к этой втулке, что мы, собственно, сейчас и сделаем. На данном автомобиле установлена втулка, естественно, производство Nissan, с таким каталожным номером. Выглядит она следующим образом. То есть такая вот алюминиевая, типа гайки, и внутри как раз таки установлена вот эта вот втулка, что-то наподобие пластика, скорее всего, упрочненного пластика. Вот сейчас приступим к замене и проверке. Вот мы добрались до данного узла. Здесь мы можем наблюдать рулевую тягу, корпус рулевой рейки, гайку и выходной вал рулевой рейки. При покачивании выходного вала относительно корпуса рейки мы наблюдаем люфт в соединении между гайкой и выходным валом. Вероятнее всего, этот люфт возник по причине износа втулки, которая расположена в гайке. Сейчас мы приступим к разборке данного узла и дальнейшей дефектовке. Вот мы открутили гайку и видим, что во втулке есть износ. Сейчас приступим к установке новой гайки и проверке. Люфт втулки можно также проверить следующим образом: установив гайку на вал выходной и покачать. После этого установить новую гайку с новой втулкой и посмотреть, и будет видно, что люфт со старой гораздо больше, чем на новой. Это визуально может быть не очень видно, но при покачивании рукой это чувствуется. Важный момент с завода: для того, чтобы гайка не открутилась, по корпусу рулевой рейки было сделано кернение. Сейчас, чтобы нам установить новую гайку и не повредить резьбу, необходимо это керно высверлить болгаркой. Сейчас ставим новую гайку. Установили новую гайку на место. Теперь приступаем к процессу сборки.
Итак, мы заканчиваем работы по замене втулки рулевой рейки. После этого необходимо сделать регулировку схождения. Завершаем работы. Сейчас перегоняем автомобиль на регулировку схождения, после чего делаем тест-драйв. Итак, после проведенного тест-драйва посторонние звуки в виде стука устранены. Как мы видим, совсем не обязательно выполнять полную ревизию рулевой рейки, достаточно лишь заменить втулку, при этом сэкономив время и свои деньги. Данные детали у нас всегда в наличии, за этими работами можете обращаться к нам. Сделаем все быстро, качественно. Если подытожить все проведенные работы и проанализировать проблему, почему возникает данная неисправность, можно сделать вывод, что эта неисправность носит эксплуатационный характер. Для того, чтобы себя обезопасить от возможных неисправностей, необходимо менять масло в гидроусилителе хотя бы раз в 1 год, либо в 60 тысяч километров. Это продлит жизнь вашей рулевой рейки и механизма гидроусилителя. Всем спасибо, подписывайтесь на наш канал в YouTube, также вступайте в нашу группу ВКонтакте.